глубине южноафриканского тропического леса стадо львов резвилось недалеко от заброшенной свалки. Местность здесь была одновременно дикой и испещренной следами человеческой небрежности. Высокие деревья создавали плотный зеленый полог, сквозь который тонкими лучами пробивалось солнце, а внизу, среди папоротников и ползучих растений, лежали рваные мешки, ржавые железки и пластиковые обрывки. Свалка, оставшаяся после кого-то из людей, превратилась в чужеродный остров среди леса, привлекавший любопытство. Запахи гниющей еды и остатков жира тянули животных, а необычные предметы становились загадками для молодняка. Львы играли на опушке. Кто-то гонялся за хвостом товарища, кто-то валялся в траве, и все казалось обычным и мирным, если не считать присутствия неуместных в лесу человеческих отбросов. Однажды большая пластиковая коробка, в которой когда-то было растительное масло, оторвалась от груды мусора и покатилась прямо перед львами. Коробка была выбелена солнцем, с помятыми стенками и стертым логотипом. Предмет, лишенный своей прежней пользы, оказавшийся на грани новой судьбы. Для молодых львов это было то самое новое, что манит исследовать. Запах своей давней пищи, глянцевая внутренняя поверхность, странная пустота, в которую так удобно было засунуть нос. Любопытство — тот самый двигатель познания, который подталкивает каждый молодняк исследовать мир, и привело к беде. Любопытный молодой самец наклонил голову, чтобы обнюхать коробку, затем просунул в нее морду, чтобы исследовать содержимое и, возможно, стащить остатки еды. Его усы дрожали от легкого дуновения ветра, ноздри раздувались. Он осторожно шевелил губами, как будто прислушиваясь к тихим шорохам внутри. Однако тот самый запах остаточной пищи заставил его стащить язык глубже, и в тот момент пластик замкнул его голову. Первое удивление сменилось паникой. Внутренность коробки оказалась узкой, а лубочная кромка глубокой, жесткой и острой. Жесткая и острая пластиковая коробка сомкнулась вокруг шеи, а узкое отверстие плотно зажало голову, из-за чего он впал в панику и стал яростно барахтаться. Острая кромка врезалась в плоть, образовывая кровоточащие царапины. Дыхание становилось все более затрудненным, потому что пластик препятствовал нормальному движению челюстей и трахеи. Он заревел, потряс головой и покатился по сухой земле, пытаясь сорвать с себя оковы. Звук его рева эхом разнесся по поляне и вплетался в шорох листьев. Но коробка упрямо держалась, словно приковывая животное к невидимому столбу. Сначала остальные львы наблюдали за ним, но не знали, как помочь, и вскоре ушли продолжать играть. Им не хватало опыта и представления о человеческих предметах. В отличие от людей, животные не умеют передавать инструменты или мыслить в тех категориях, где можно предложить помощь с помощью рук. Это отсутствие понимания было трагичным. Прайд посмотрел, запомнил запах тревоги и постепенно отвлекся, а молодой лев остался один перед лицом пластиковой ловушки. Он стал метаться вокруг Прайда, врезаясь в ветви и камни, надеясь, что что-то поможет выбить коробку. Он пробовал использовать погодные силы и окружение. Ударялся о стволы деревьев, бросался на валуны, натыкался на пни, словно надеялся, что неодушевленные препятствия служат спасательной толчковой площадкой. Каждый удар сопровождался резкой болью в шее. Раны отрезали легкость движений, а внутреннее кровоснабжение нарушалось. С каждым попыткой коробка входила все глубже, словно затягивающая петля. Каждый раз, когда он натыкался, шея болела сильнее, и коробка садилась еще туже. Боль распространялась по телу, заставляя лапы дрожать, дыхание становилось шумным и частым. В какой-то момент паника и инстинкт самосохранения сделали свое дело. В ужасе от боли
и непонимания он оторвался от Прайда и рванул вглубь темного леса, прочь от звуков игры и обычной жизни. Не видя и не имея возможности питаться, он стал бесцельно бродить днями. Когда солнце падало и стекало темными пятнами по земле, лев все еще плутал, все еще надеялся найти укрытие. Сначала он отчаянно пытался бороться, но постепенно стал ходить как призрак. Шаг за шагом, стопы еле касались земли. Его шерстка теряла цвет, ребра выступали как рифы под высохшей кожей, и каждая минута жизни давалась с невероятным трудом. С каждым днем его тело истощалось. Ребра выступали под сухой, жесткой кожей. Когда-то золотистая шерсть выпадала клочьями, покрывалась грязью и темнела от прилипших соплей и засохшей земли. Коробка сжимала ему шею все сильнее, затрудняя дыхание и удерживая тепло, из-за чего тело перегревалось и изнурение нарастало. Его слабые ноги то и дело подкашивались, но внутренний инстинкт выживания упрямо заставлял вставать и идти дальше, хоть шаги и становились все более бессмысленными. Больше не было ни рыков, ни попыток освободиться, он просто молча шел дальше, будто согласившись с судьбой. Изредка доносились стоны, когда боль отрезала сознание, но в целом его существование сконцентрировалось лишь на движении и на туманном желании найти воду или тень. Но прохладной тени и свежей воды не было в тех местах, где он дрейфовал, и это лишь усугубляло деградацию тела и духа. Над ним стали кружить стервятники, улавливавшие запах почти мертвого животного на ветру. Их затененные силуэты катились по небу, словно вышедшие на рейд санитарных наблюдений. Они не торопились, пока природа учит ждать, и их присутствие только добавляло гнетущей атмосферы. Воздух наполнялся предчувствием конца. Все остальные дикие животные стороной обходили его, будто чувствовали в нем чужеродность и неминуемую опасность. Его глаза почти не видели, слух притупился, голова болела так, будто вот-вот взорвется. Он уже не воспринимал мир ясно. Картинки смазывались, звуки глохли, запахи смешивались в один тяжелый фон. Внутри происходило все то, чего нельзя было ни измерить, ни описать в подробностях. Лишь ощущение, что жизнь утекает как песок. Он оказался в настоящем аду, где каждый шаг становился подвигом, а мысль о спасении казалась призрачной. Медленные шаги тянулись по раскаленному грунту, только слабое сердце удерживало крошечную искру надежды. К 5-му дню его тело почти полностью иссякло. Осталось лишь частое и поверхностное дыхание. Казалось, что любой ветерок может унести его дыхание прочь, но он, как ни в чем не бывало, шел дальше, может быть, потому что в движении есть надежда, и затем, будто какая-то последняя сила потребовала, он медленно покинул лес и направился в сторону чужих земель, где пахло асфальтом, людьми и курящими кострами. Там пахло людьми, смолой и еще чем-то, отличным от дикого мира, который он знал. Эти запахи были резкими и непривычными, смесь топлива, приготовленной пищи, жесткой грязи вдоль дорог и не всегда приятных ароматов бытовой химии. Они манили и отталкивали одновременно. В них таилась опасность и одновременно обещание воды и пищи. Инстинкт, который раньше вел его к охоте, теперь толкал его навстречу людям. Странный поворот, но отчаяние стирает грани страха. Он пересек сломанный забор у границы заповедника и вышел прямо на асфальтированную дорогу в жилом районе. Забор был когда-то барьером, но теперь прореха, через которую прорывался ужас. Дорожное полотно, оставшееся человеку, встретило зверя гулом машин и запахом бензина. Окружающие дома и дворы казались далекими и чужими, но в них билось непонятное обещание. Может быть, кто-то даст воду, может быть, кто-то заметит и вызовет помощь. Впервые в жизни дикий лев
осмелился зайти на территорию человека. Не для охоты, а чтобы попросить о помощи. Это было невероятно. Дикое животное, привыкшее к своим законам, показало удивительную уязвимость. Для человека встреча с таким изгнанником была редкостью. И теперь судьба зависела от двух случайных прохожих, от их решимости и человеческой доброты. Джейсон и Амара, двое туристов, возвращались в отель, когда внезапно увидели существо, вышедшее прямо посреди дороги. Они ехали уставшие, но счастливые от дня наблюдений в заповеднике, и их вечер вдруг обрел совсем другой смысл. Джейсон вдавил тормоз, машина с лязгом остановилась, а перед ними возник истощенный силуэт. Лев с коробкой на голове. Его шаги были медленными и нечеткими. Амара закричала от испуга, но тут же поняла, что животное не нападает, а лишь шаталось. Страх уступил место сочувствию, когда она рассмотрела состояние зверя. Кости выступали под кожей, шерсть была проплешинами, и казалось, что каждая клеточка животного устала. Джейсон молча вызвал экстренный номер парка, следуя инструкциям гида, а Амара осторожно вытащила из сумки бутылку воды и небольшой кусочек торта. Простая помощь, но в тот момент каждая капля имела значение. Оператор подтвердил, что рейнджеры выезжают, попросил отметить местоположение и воздержаться от близкого контакта. Джейсон привязал белую рубашку к ветке у обочины, чтобы облегчить ориентирование приезжающим специалистам, а Амара не отпускала руки Джейсона, пристально наблюдая за каждым вдохом животного. Их сердца дрожали, ожидание спасения длилось как вечность, и в эти минуты они чувствовали себя ответственными за чужую жизнь. Примерно через 30 минут подъехал внедорожник охраны, в котором находились два рейнджера – Рубен и Таба. Они быстро вышли, снаряженные всем необходимым. У них были сети, стропы, клетка и дротик со снотворным. Работая с животными, они знали, что спешка – враг точности. Поэтому действовали быстро, но четко. Рубен оценил обстановку и приказал отойти в безопасное место, чтобы ничто не мешало операции. Табо медленно прицелился и выпустил дротик в заднюю ногу льва. Звук выстрела разрезал воздух, и животное с судорожным вздрагом рухнуло. Рейнджеры подошли, проверили жизненные функции дыхания, рефлексы и убедились, что препарат действует. Легкое заторможенное состояние было необходимым для безопасного извлечения коробки и оказания первой помощи. Коробку тщательно осмотрели, она была покрыта грязью и песком и источала резкий запах. Рубен достал ножницы и начал аккуратно срезать плотные слои пластика, избегая резких движений, которые могли бы повредить ткани шеи. Когда пластик был снят, перед ними открылась ужасающая картина. Рана уходила глубоко, была видна субкожная ткань и следы инфекции. Сердце сжималось от боли, но руки действовали точно и умело. Наконец пластик упал, и голова льва открылась миру впервые за долгие дни. Его глаза были запавшие, нос потрескавшийся, уши опущены, но в этот миг в окружающих проснулась надежда. Они уложили его на носилки, обмотали шею мягкой тканью и перенесли в спасательную клетку. Табо запер ее, а Рубен, тяжело вздохнув, подошел к Джейсону и Амаре и, склонив голову, поблагодарил. «Вы действительно его спасли». Это была простая, но емкая благодарность, признание того, что судьбу животного определило случайное человеческое участие. Пикап рванул в сторону медицинского центра заповедника. В клетке лев спал ровно и спокойно, его грудь тихо поднималась и опускалась. В подвешенном состоянии, между жизнью и смертью, он, тем не менее, дышал. И это давало шанс. Команда врачей была готова. Заранее оповещенные, они уже подготовили палату, оборудование и медикаменты. Как только машина прибыла,
Льва занесли в изолированную комнату и положили на стол для обследования. Главный врач немедленно ввел антибиотики, подключил инфузии, 4 флакона поочередно заполняли вены, дал противошоковые препараты и обработал рану. Шея была глубоко травмирована и требовалось тщательное хирургическое вмешательство. Они очистили рану, удалили омертвевшие ткани и аккуратно наложили швы, затем перевязали все мягкой марлей и антибактериальным раствором. С шерсти смыли грязь, засохшую кровь и болячки, обследовали на предмет язв и провели анализы на признаки поражения печени и других внутренних органов. Лев находился в сапорозном состоянии первые часы, но жизненные параметры стабилизировались под воздействием препаратов и интенсивной терапии. Врачи следили за каждым вдохом и сердцебиением, а медперсонал ночевал рядом, как будто не в силах отойти от этого случая. Первое питание было назначено через зонд – жидкий мясной бульон, насыщенный белком и электролитами, чтобы не перегружать ослабленную пищеварительную систему. На следующее утро мутные глаза открылись, он слегка моргнул, и в глазах у работников медцентра пробежала тихая улыбка. Жизнь возвращалась. 2 недели спустя Лев уже заметно прибавил в весе. Он стал лучше есть, его кожа начала заживать, и новые волоски пробивались сквозь прежние проплешины. Постепенно возвращался и голос. Негромкий, но уверенный рык иногда раздавался в вольере. Это был хороший знак. Каждый день Лев выходил в полуестественный загон, чтобы привлекать мышцы к работе, погреться на солнце и привыкнуть к траве под лапами. Ветеринары проводили регулярные осмотры, анализы и корректировали питание, чтобы восстановление шло планомерно и без осложнений. Через месяц настал день возвращения, Рубен и Табо подготовили транспорт и маршрут. Они выбрали пастбище, где Прайд все еще обитал и где были благоприятные условия для адаптации. По дороге Лев сидел в наполовину открытой клетке, внимательно наблюдая за мелькающими мимо пейзажами, словно собирая знакомые запахи и звуки в картинку, которая должна была стать его домом. На месте Рубен открыл клетку и отошел, давая льву свободу выбора. Животное медленно вышло, его лапы коснулись мягкой земли. Ощущение было почти сакральным. Возвращение к источнику. Соседи по Прайду подняли головы, прислушались и, увидев его, насторожились. Через несколько мгновений он сделал шаг в сторону кустов, обернулся, и его взгляд встретился с глазами людей, спасших его. Это было молчаливое прощание. Короткий, но глубокий миг признательности. Далее он растворился в зеленой глубине, и жизнь вернулась в норму. Через некоторое время другие львы приняли его обратно в круг своих правил. Джейсон и Амара получили благодарность от заповедника и позднее были приглашены на фестиваль охраны дикой природы в Дурбане, где их история вдохновила многих присоединиться к программам по защите животных и уменьшению количества мусора в природной среде. Рубен и Табо продолжили свою работу, ежедневно патрулируя территории, сопровождая рейды по очистке рубежей заповедника и проводя просветительские беседы среди местного населения. Пластиковая коробка, снятая с шеи льва, осталась в центре базы как мрачное напоминание о последствиях человеческой халатности. Она была покрыта надписями «Не бросайте мусор» и «Берегите дикую природу», и служила наглядным символом того, как даже обычный бытовой отход может стать смертельной ловушкой. А лев, теперь сильный и свободный, стал живым свидетельством силы человеческой доброты и профессиональной заботы. Его история облетела местные общины, вдохновляла волонтеров и стала одним из тех редких примеров, когда сочувствие и организованная помощь вернули к жизни существо, балансировавшее на грани.
На пастбищах под жарким солнцем он снова занимал свое место. Уже не как бродяга, а как полноценный член прайда, напоминающий всем, как хрупко и великолепно переплетены судьбы человека и дикой природы.